Аки, а ты чего задумался? На часы смотрел. Стрелки замерли на 8:18. И так во всех комнатах. Все часы на этаже показывают 8:18. Есть вероятность, что своей силой демон остановил время на 8-м этаже. И если это так, помощь к нам может и не прийти. Офигеть! Это ж можно спать, сколько влезет! Ты что, совсем дурной?